Силой мысли можно исцелять, и болезни тоже вызывать. Если б вы об этом знали, то, конечно бы, не стали жизнь свою лекарством отравлять. Если б вы об этом знали, то, конечно бы, не стали жизнь свою лекарством отравлять. Долгожители, творцы добра. Будьте здоровы. Спасибо, доктор Макаров. Я рад видеть вас. Вы мне приятны, вы мне нравитесь, и я люблю вас. Расскажите кто-нибудь о себе. Так, пожалуйста. Я Наталья, хожу с 25 ноября 2021 года, полгода, как раз половина длинного срока. У меня с самого начала было много изменений хороших за месяц буквально. Я очень рьяно взялась за себя, потому что пришла после ковида, в мае 21-го перенесла, и со сломанной рукой в феврале 21 года. Но начались изменения какие? Во-первых, много сил. Я с легкостью с утра до вечера готовила для домашних и успевала много дел. Потом начались изменения со зрением. Я уже не искала очки по квартире, они мне не нужны, и до сих пор, кстати. Потом лицевой нерв прошел очень давно, 30-летней давности. Это что, невралгия была, да, или неврит? Продуло меня, с ребенком ехала на руках и продуло. И постоянно при любом холоде у меня это все заболевание ощущается. Сейчас нет. Вот вчера, кстати, при открытом балконе у меня хондроз шейный открылся. Это первый раз. С ноября месяца не было простуд, никаких вообще, ничего не болело. И вот вдруг вчера, видимо, за то, что я вчера не была на сеансе. Наверное. Я с самого утра все по ступенькам сделала, ходьба на коленях, задержка дыхания, потом приняла сеанс. И к вечеру у меня уже более-менее стало нормально. Сегодня я, как видите, нормально себя чувствую. То есть Макаровская система помогает? Да, Макаровская система помогает. Потом, что еще? С голосом вот у меня немножко проблемы были, кашель уменьшился. Колено стало лучше себя чувствовать, ходьба легче, потому что после ковида не было ни сил, ни желания ходить вообще. До этого я часто выходила в лес, и, в общем-то, по 10 тысяч шагов это для меня было нормально. Ну, вот такие вроде как бы успехи. Нужно еще порыться. Я стала спокойнее, я стала лучше спать. У мамы моей тоже, она более-менее стала спокойнее, 89 лет. Ну, пока все. Хорошо. Ну, счастья вам. Будьте здоровы, садитесь. Хорошо.